Приятного просмотра. Всем привет, дорогие друзья, с вами снова я. Меня зовут Редактор. Сейчас я веду влог. Прямой репортаж с деревни, нет, с города Калач. И там сейчас костер, и мы пойдем. По дороге мы можем встретить разных очень людей, и не только людей. Вот, например, когда на встречу идет кошак Снежка. Снежатина, мы ее называем. Снежатина беременная. Снежа. Ой, что ты? Снежа. Короче, вон там вот сидит. Кто, Шурик или Шустрик? Нет, Шустрик, скорее всего. Потому что Шурик очень ласковый, а Шустрик постоянно убегает. Обалдеть. Прям как в Японии. Тут у нас картошка. Что, возле меня только что на мне сидел кузнечик? Точно. Нет, только не это костер. Дым валит к нам. Мы должны спрятаться. Тут живет Владик. Обалдеть. Это все, что мы насобирали для костра. Кто там был? Костер горы. Это не нужно для фото. Окей. Короче, это костер уже. Фу, дым валит прямо от костра. Дым летит на нас. О нет, ветер, как ты посмел меня предать. Снежатина, я тебя там видишь, вон она. Господи, это будет продолжаться вечно, или я все-таки оклемаюсь? Да уж. Короче, я не хочу идти туда, поэтому пойдем на провал через картошку. Не бойтесь, картошка от этого хуже не станет. А мы идем, гуляем по земле. Это кто? Господи, кто это? Паук, что ли? В воде прямо. Я поражаюсь. Паук, очнись. У тебя еще есть право на жизнь, мы сейчас оглушим. Видели, какие вибрации? Паук, извини, не хотел тебя. Жук! Не хотел оглушить. Так, кто это? Шустрик! Я тебя заметила. А ну стоять. Шустрик! Шустрик! Как ты там посмел что-то делать? Ну-ка, стой, преступник. Короче, мне сейчас валит дым костра. Мы собирали картошку. Топ. Снежка! Я только что сидела. Блин. И я, конечно же, ору и пытаюсь его скинуть с руки. Нету никого, давайте выйдем за ворот. Короче, не обзор. Тут у нас подвал. Можем включить свет вот здесь и тут. Лампочка. Ты излучаешь свет. Короче, вот мы с вами спускаемся в этот подвал. Короче, тут у нас хранится картошка, а там очень темно, и там очень темно, но там обычно мы что-то подправляем. Тут, короче, на банке с вареньем, с компотом, с огурцами, там с помидорами. Вот здесь огурцы, помидоры что-то я не вижу. Ни одного помидорчика, блин. Так, значит, мы выходим из подвала, наконец. Ну, короче, там подвал, и там вход, мы идем. Тут подвал, тут разные деревья. Идем, тут вход в дом. Ну, в дом я экскурсии не буду показывать. Тут у нас летняя кухня, там мастерская, там сарай, там еще один сарай, здесь лестница на чердак. Короче, давайте заберемся на чердака, а там сфоткаюсь. Я лезу в далекие края. Уже достаточно близко до окончания лестницы, я уже боюсь. Как я тут сфоткаться? И вот так вот еще. Да уж. Короче, а как отсюда можно спрыгнуть? Я не спрыгну. Главное не уронить телефон. Аккурат. Ну, отсюда, мне кажется, уже можно и спрыгнуть. Тут у нас вот такая вот летняя кухня. Тут ящики всякие, плита. Куда же на кухне без плиты? Тут мы, короче, играем. Это мячик Владика. Мы с ним тут играли. Здесь кодовый замок. Какой код? Алло, пустите мне. Сейчас. Вот так. Вот. Да. Мастерская. Откройся. Ну, здесь ничего интересного. Тут даже свет не врубается. Вот. В мастерской мы все-таки пользуемся. Не буду замок ставить. Бабочка. Так, здесь мы идем. Тут яма. Я туда лазила. Но лазить я сейчас туда не буду.
Потому что у нас так мало времени тут. Короче, здесь дрова, всякая пошлость. И тут тоже, типа сарая. Дальше у нас здесь идет насос, бочки, бак, костер, там садик. Тут у нас всякие грядочки, грядок полно. У нас такой не очень большой огород, но работы в нем хватает всего. Что я вам еще хотела показать? Точно, мы с вами хотели выйти за калитку. Я это загружу, наверное, 30 августа это видео. Хотя снимаю я его 18 июля. Да. Как вы знаете, у бабушки машина уезжает уже. Не работает. Короче, сейчас перелезу через... Я выйду и перелезу. Смотри, куда мне поставить камеру. Ты держи меня за руку. Ну, сейчас за руку меня некому совершенно держать. Значит, так будет видно. Только быстрее. Короче, вы ничего увидеть не успели, как я поняла. Я думаю, что... Приезжайте, пожалуйста, машину, потому что мне вы совершенно не нужны. Вы ничего не слышите. Вы ничего не слышите, я об этом прекрасно знаю. Та-дам! Короче, дом у нас тоже небольшой, вот такой вот. Мини-экскурсию я проведу. Снижать я тебя вижу. Отпираться без полез. Короче, мы поднимаемся на веранду. Сейчас поднялись на веранду, заходим в дом. И здесь мы видим Франю, которая скакала на подоконнике. Включаем свет. Заходим в дом. Тут у нас веники, подоконник. Телек старый, но это не наш. Это шкаф. И Франя. Проходим дальше. Тут у нас тапочки стоят. Заходим в кухню, включаем свет. У нас холодильник, но это не один. Микроволновка, печка, раковина, стол, стулья. И опять же Франя. Давайте посмотрим, что у нас в холодильнике. Ну, тут ничего интересного такого. Опять у нас здесь. Дальше заходим вот сюда. Тут у нас комната такая, в которой Франя еще не была, поэтому Франя не ходит. Тут у нас раскладушка, кровати всякие, столик, шкаф. И... Франя, ты что пищишь? Дальше мы с вами переходим в такой, не знаю, что, проходной какой-нибудь двор. Тут у нас часы, вешалка, стулья тут. Опять же Франя. Второй холодильник, как же мы могли про него забыть. Вот такой вот у нас. Дальше мы переходим вот сюда. Здесь у нас такой предбанник. Тут у нас всякие крупы, геркулес, банки. Тут у нас выход, опять же, на улицу. Сейчас вам покажу. Если его открыть, тут мы видим лестницу. Мы его с вами закроем. Тут старый велик стоит. Тут такая вот кухонная гарнитура. Ну, мы... Уходи, ребят. Дальше мы переходим в гостиную. Опять за дверью у нас включаем свет. Опять же к нам идет Франя. Тут мы заходим, видим огромный ковер. Тут у нас кресло. Бабушкина раскладушка, на которой она спит. Кресло, пианино, конечно. Лучше я тебя закрою. Ну, конечно, мой любимый собачок. Тут у нас, кстати, стоит обувь, но крутить я его не буду. Тут у нас столик, всякие штуки и второй телек, самый главный. Конечно же, LG. Тут у нас такое типа радио стоит. Тут у нас опять же гуляет цветок, столик с телефоном, кресло, сервис. Куда же без сервиса? Тут всякие бокалы, рюмки. Тут настоящий сервис. Тут всякие лекарства, штуки всякие. И, конечно же, фотоальбомы. Никуда от них не деться. И тут тоже типа шкаф. Теперь мы переходим в ванну. Ванна у нас самая обычная, туалет, крайний лоток. Ну, все как обычно. Ванна, мусорка. Тут у нас всякие шампуни, полотенца. Тут у нас щетки. Тут у нас ванна. Ну, конечно, она не самая приятная, но для деревни это вполне... А тут стою я! Ура!
Опять это разлилась Франя. Теперь приходим в самую главную комнату, мою. Значит, мы заходим, видим здесь такой вот чемодан. Дальше тут у нас дверь наша. И здесь у нас такое вот чудо. Моя кепка валяется, ковер, конечно. Всякие тут вот это правильные бумажки. Это моя детская. Ну, сейчас она, конечно, не моя, но была. Тут Франина переноска вместе с витаминками. Куда же без них? Такой огромный шкаф стоит. Здесь у нас моя типа тумбочки. Тут такая огромная кровать. На самом деле она не одна, их две, но просто они однотипные, одного типа, роста, цвета. Там кто-нибудь пришел? Пожалуйста, приди, Владик. Тут у нас такое вот окно, шторы. И здесь еще одно такое же окно. Там красный угол. Сказать, там правильные вещи вот это вот. Тут уголок для левой части. И тут, конечно же, кружка и книги, которые я набрал от Никиты. Вон она. И опять же пишет, Франя хочет попасть в мой кадр. Ну, за ходы, ребят. Ну вот, это была мини-экскурсия по бабушкиному дому. Выключаем везде свет. Раз. Франя, отстань. 2, 3, 4. И выходим на улицу. Видим настоящий солнечный свет. Ау! А дверь у нас такая обычная входная. Только ручка золотая. Сильно с альфами редо. Короче, там уже пылает. А теперь пойдемте в садик. Ну, не в детский сад. Топ. Здесь у нас стоят линейки. И бак. В нем дырка, поэтому в нем нету воды. Вы видели, кукуруза как шевелится? Топ. Кукуруза шевелится. Живая кукуруза. Костер, наконец-то я могу к нему подойти. Сейчас скажу очень смешную историю. Один раз я пошла в костер. Я думала, что он уже остыл, и засунула туда ногу. И у меня ожог был. Просто обалденный ожог. Там еще... А у меня очень мало времени. Короче, я сейчас как королева. Машина, вы не могли бы упасть? Что? Кто там? Нет! А что нет-то? Действительно, почему нет? Мне встать вот сюда вот. А потом я спрыгну и слезу. Вы меня выдержите, господин Брюк? Я сейчас спрыгну. А теперь бежим сюда. Владик! Привет! Это Владик. Поздоровайся. Вот этот мяч выдают мне. Короче, ненормальный видеоблогер. Я туда попала. Только не на крышу. Опять на крышу. Короче, мяч упал в дырку. Сейчас я вам это продемонстрирую и залезу на крышу. Я лежу на крышу. Не думайте, что я сумасшедшая, просто мяч, как всегда, споднялся в дырку. Вон он. Вы его видите? Или вам показывать поближе? Вон он, видите? Придется ждать Владика. Владик, потому что у него есть проход вот тут. Хотя у меня тоже есть, но мы туда вообще не залезем. Проход находится в этом саду. Вот тут проход, и вон там мяч. Мячик, я тебя вижу. Но перед ним стоит... вот эта палка... Меня сжали. Палка, ты точно достанешь мяч? Ай! Палка уже катит мячик к выходу. Мячик вернулся. О, какая... Мячик, я тебя спасла. Давай мне деньги. Мячик, ты не посмеешь сбежать. Сейчас уже вырежу пистолеты. Итак, поехали. Раз, два, три, четыре, пять. Эй! 8, ну почему у меня так? Любимые числа. Это круто, блин. Все украинским богом. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, 9, 10, 16, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Я устал. Что, вам реально видно эти тучи? О нет, с ним было! О нет, с ним падает метеорит. Метеорит, почему ты падаешь не на телефон? О нет, блядь! Что, блядь? Франя, ты где? Франя, вот она, ребенок. Подойди сюда. Я ребенок. Берем газету. 3. Всем пока, с вами была я, Вероника, редактор, и Владик. Пока, скажи.